Böylelikle aziz teleseyirciler, bugünkü böyle haberlerimiz, tünevun bizim haberler informasyon takımımız hazırlagan böyle haberlerle tanış oldunuz. Bizim sabah programmamız devam et elbette. Bizim misafirlerimiz bizni kuvandıralar ve acayip insanlar bizge kelip öz böyle medeniyet işlerini bizle paylaşalar. Ve medeniyet öyle apansızdan tesadüfen aytılmadı, hürmetli seyirciler. Bugün bizim stüdyamızda ressam, yazıcı, bundan da gayrı öyle medeni kronikanın alıbarıcısı Şevket Keşfedinov. Buyurunuz. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Selam, hürmetli dostlar. Sabah şoförünüz mübarek olsun. Шевкет Бей, как вообще сегодня утро началось? Нормально? Ну, если посчитать, что обычно мое утро начинается ближе к обеду, за исключением сегодняшнего дня, то, в общем-то, в целом нормально. Тяжело, да, утром все-таки рано вставать? Тяжело. Сегодня вот мы хотели бы поговорить обо всем. Вот все, что связано с вами. Писатель, художник, редактор культурной хроники. Я готов. Вы готовы, это замечательно. Давайте начнем с первого. Вот писатель. Как писатель. Вы сейчас трудитесь над какой-нибудь новой работой? Доброе утро, уважаемые зрители телеканала «Милет». Да, я тружусь, и вообще, как меня учили мои педагоги, работать нужно каждый день для того, чтобы в итоге чего-то достичь. А еще один из моих педагогов сказал: большой видится издалека, поэтому, когда ты работаешь над чем-то, старайся, чтобы проходил какой-то период, и потом снова смотри на свою работу, оценивай ее трезвым взглядом и решай для себя, стоит ли она того, чтобы знакомить публику, читателей в данном случае, с твоей работой. И прошло определенное время, и я, наверное, готов в ближайшем будущем презентовать новый сборник своих рассказов. Не только рассказов, это будет сборник, такое название, знаете, юмористическое, очень избранные сочинения. Это связано, есть такая байка Анна Ахматова, которая была очень долго в опале, и вдруг она получила разрешение на публикацию своих стихов, и она долго-долго думала, как назвать, и потом решила очень избранные сочинения. Сборник не был напечатан, и мне бы очень хотелось использовать это название, и все-таки надеяться, что мой сборник увидит свет. Мне нравится это шуточное начало во всем деле, но на самом деле рассказы серьезно, они затрагивают различные темы, и там будут рассказы, которые написаны совсем недавно, и те, которые были написаны, может быть, лет 5 назад. Там будет также представлен роман «Любовь, ненависть, деньги», может быть, некоторый новый, в новом прочтении. Там будет представлен сценарий, с которым я пытаюсь пробиться на российское телевидение. Будет представлена повесть и, в общем-то, сборник не таких больших рассказов, их называют литературные зарисовки. То, над чем сейчас работаю, я определился с издательством, надеюсь, что издательство определится со мной, и мы в такой дружеской обстановке, определившись со всем, что мы хотим сделать, будем продолжать свою работу. А вы сказали сценарий. Да. Да. Что это за сценарий? Фильм, сериал или передача? У меня получилось познакомиться с хорошим режиссером, достаточно известным в Москве. В свое время он снимал такие долгоиграющие сериалы. Был одним из режиссеров долгоиграющих сериалов «Татьянин день», «Кулагин партнеры». Талантливый человек, который зарабатывает на жизнь коммерческими сериалами, а для души снимает некоммерческие, так принято называть, артхаусное кино. И вот то, что мы с ним нашли точку соприкосновения, он выбрал два моих сценария, это короткий метр и большой метр. Я не знаю, чем это все закончится, потому что тянется эта история уже 2 года. Мы успели поменять 3 продюсерские компании. Возможно, все-таки в итоге это во что-то выльется. Но сам факт, что тобой заинтересовался режиссер, который в своей профессии дольше, чем я, например, живу, он меня, конечно, тешит. Не знаю, еще раз повторюсь, чем это закончится, но он работает в этой связи, и мои сценарии в любом случае, вот они уже приняты. То есть, если будут, как всегда, выделены деньги, если будет найден продюсер, который готов за это взяться, возможно, через какое-то время будет возможность заявить об этой новости в том числе. То есть это будет что-то артхаусное? Ну, это будет, скажем так, не совсем мыльное, как мы Но, тем не менее, я считаю, что даже в плохом кино или в тривиальном сериале можно найти что-то свое. Потому что в любом случае люди, хотят они или не хотят, они в часть своей души, часть своих способностей в это вкладывают. Кто-то на большем уровне, кто-то просто на меньшем. Как вы все успеваете, как художник и как писатель? Еще, мне кажется, что вас больше вдохновляет? Как такой личный? Первый вопрос отвечу
отвечаю, я больше, по большому счету, ничем не занимаюсь, поэтому мне хватает времени на то, что вы перечислили. И на самом деле я очень ленивый человек, мне сложно вставать, мне сложно начинать, я люблю просто читать, лежать на диване, пить кофе, понимаете, вот как-то вот очень размеренно идти, но жизнь носит свои коррективы. Все время нужно куда-то лететь, все время нужно к чему-то стремиться, если ты хочешь оставаться на плаву. А я хочу оставаться на плаву, поэтому все время у меня борьба, извечная борьба с собственными какими-то недостатками. А то, что касается вдохновения, ответ будет совершенно вот он, как у всех, жизнь вдохновляет. Потому что каждый раз, когда ты встречаешься с людьми, ты открываешь новости, ты читаешь в интернете какие-то о новых событиях, и ты понимаешь, что вот этот какой-то вопрос может найти отражение в твоей вот этой литературной деятельности, вот это вот в картине находит. Потом я очень увлекаюсь историей, это еще со школьной скамьи, и там уж, поверьте мне, источников для вдохновения предостаточно. Хорошо, раз я, так я. А вот вы все-таки сказали насчет лени, да, с которой вы боретесь. Это как бы проблема многих людей. Меня сейчас больше интересует, но если вы большую часть времени проводите, ничего не делая, тогда, если вы начинаете работу, то наверняка вы уделяете ей сразу много времени. Я не останавливаюсь, пока не дойду до конца, до победного конца. Действительно, это на самом деле сложно. То есть иногда даже приходится не спать ночами, я так понимаю. Да? А картины? Переходим к картинам вообще. Рисуете в последнее время или все-таки больше... Пишу. Простите, пожалуйста, простите. Да. Пишу. И в последнее время, не в последнее время. На сегодняшний день, в очередной раз вернувшись из Капсхора, место, которое овеяно легендами, и среди крымских татар, и среди вообще, в принципе, туристов и посетителей Крыма, вдохновленный им, я, наверное, опять вернусь к пейзажам Крыма, хотя, ну, тема эта, она извечная, потому что все, кто работает в Крыму, они так или иначе пишут Крым. Но вот что-то мне вот на сегодняшний день я не так часто вижу акварелистов, которые работают на большом формате. Дело в том, что это сложно. Акварель это считается самым сложным материалом. Если ты ошибаешься, то ты ошибаешься. Как у киллера, понимаете? То есть если ты ошибся, значит ты ошибся. Тебе надо выкидывать работу. Потому что акварель это воздушность, это чистота краски, тона, это все должно быть просчитано, потому что масло оно подразумевает под собой не получилось записал, не получилось скоблил, а вот в акварели так нельзя. А естественно, когда это большой формат, то это еще сложнее. Но вот мы легких путей не ищем, и я думаю, что, наверное, сейчас начну работать над серией пейзажей именно большого формата, связанных с нашим родным Крымом. Ожидаем ли мы от вас в скором времени какие-то там выставок или участвовали где-нибудь? В пятницу, то есть буквально несколько дней назад, я был участником масштабного фестиваля, проходящего в Ханском дворце в Бахчисарае, «Золотые руки мастера». Должен отдать должное организаторам. Ребята провели титаническую организаторскую работу, потому что собрать такое количество мастеров от первых представителей культуры Крыма, таких как Зарема Тарасинова, Алим Бейусеинов, Ирфан Нафиев, до молодого поколения, плюс керамисты, ювелиры, те, кто представляют школы вышивки, причем в разные направления, и Бахчисарайская школа, и Севастопольская, это надо очень много сил, это очень надо любить свою работу, и Эдем Файтанджи, конечно, саунус ему за то, что он и пригласил, и это все организовал. Быть частью этого проекта было большое удовольствие. Это то, что если говорить совершенно о вот, буквально свершившихся проектах. Если говорить о персональных выставках, то я об этом не готов говорить, потому что какие-то вещи надо скрывать на будущее, но на сегодняшний день я веду переговоры с городом Казань, возможно, у меня получится все-таки представить свое личное творчество там. Мне бы этого хотелось, потому что город красивый и люди приятные, которые туда зовут. Вы сказали, в Бахчисарае проводились мастер-классы. Фестиваль. И мастер-классы в том числе, мастер-классы вот были. А вы что-то вот свой мастер-класс проводили или нет? Именно в рамках этого фестиваля? В рамках этого фестиваля, наверное, были более достойные люди, которые были готовы провести эти мастер-классы. Я не принимал в этом участие. Я наслаждался процессом. Мне очень нравится. Понимаете, чаще всего я выступаю в роли куратора и организатора. А в этот раз я был просто участник, и я красиво фотографировался на фоне работ, красиво закатывал глаза, когда меня спрашивали, где вы берете вдохновение. То есть, как бы, изображал из себя такого художника, который
может себе позволить быть сегодня на волне. И получал от этого невообразимое удовольствие. Я был вместе со своим ближайшим другом, великолепной певицей и композитором Урлене Кинжикаевой, которая была главным украшением этого концерта, этого фестиваля. И когда она спела, вместе мы, конечно, насладились и аплодисментами, которые она вполне заслужила, и, собственно говоря, общением, которое нам потом подарили зрители. Так что этот фестиваль был для меня больше, знаете, с точки зрения зрителя и чуть-чуть участника, но не как преподавателя, не как куратора мастер-классов. То есть вы туда поехали получить удовольствие? Да, по большому счету отдохнуть. Ну, вот это все, я так понимаю, я сейчас имею право это все назвать культурой. И мы плавно переходим к третьей части вашей деятельности, то есть культурная хроника. Я являюсь главным редактором этого интернет-проекта, который был учрежден в 2014 году. То есть вот совсем скоро мы будем праздновать уже вторую годовщину. Проект на сегодняшний день, на мой взгляд, развивается достойно. Проект, у которого есть своя читательская аудитория. Проект, который приглашают на различного рода мероприятия и в качестве партнеров, и в качестве журналистов. То есть и с этой точки зрения мы заявили о себе. И наша команда является инициатором нескольких рейтингов. И один из ближайших, который мы готовимся провести, по крайней мере, я лично над этим плотно уже работаю, это самые перспективные музыкальные исполнители Крыма. Мы проводили этот рейтинг в 2014-2015, мы готовы провести его в 2016 году. Ага. А те участники, которые принимали участие в 2014-2015 году, в этом году они будут принимать участие или вы все-таки будете набирать уже новых? Видите ли, надо признаться, что музыкальная ткань крымской культуры, она не столь обширна, чтобы каждый конкурс, каждый фестиваль наполнять только новыми именами. Это с одной точки зрения. С другой точки зрения, все-таки песни – это обязательное условие, должны быть новыми. То есть участник может принимать участие и в прошлых проектах, но в этом году он должен показать свою новую песню, какую-то премьерную композицию, с которой он будет принимать участие. Потому что основной костяк членов жюри, международных членов жюри, они являются постоянными. И, соответственно, им тоже должно быть интересно то, что они судят. И в некоторой степени отслеживать развитие этих музыкальных исполнителей, потому что мы не называем самых талантливых, мы называем самых перспективных. Это немножко разные вещи. То есть в перспективе перспективный автор, художник, артист, в принципе, творческая единица, это означает, что он и талантливый, и человек, который работает, человек, который не находится в состоянии стагнации, человек, который двигается вперед. Это очень важно, когда у автора каждые полгода есть проект, который он раз, и новая ступенька, раз, и он по новой заявил о себе. И если человек попадает под наши, так скажем, вот, приоритеты, да, и он вписывается вот в это понятие перспективный артист, то пусть он участвовал и в первом году, и во втором году, он будет участвовать и в третьем. Какой приз у вас будет? Приз предыдущие года для меня это было очень приоритетным. Московское радио предоставило нам ротацию, не нам, а нашим победителям, ротацию на полгода на своих волнах. То есть то, что для меня было очень важно. Первый год победила Севиль Велиева, участница «Голоса» на Первом канале, человек, который очень ярко заявил о себе и продолжает заявлять о себе. Она сейчас является участницей, солисткой группы «Живой голос». Но вот тогда, когда все это вот у нас только начиналось, она была победительницей, радио предоставило ей полгода ротации и плюс пригласило ее на международный фестиваль, где она заняла первое место. То есть гран-при взял грек, я, к сожалению, не помню его фамилию, а первое место заняла Севиль Велиева. Для меня, как человека, который со стороны наблюдал за этим процессом, это был показатель. Вот тебе ступенька, вот тебе развитие. Второй год у нас победила Дарина Синичкина и Марлен Ситаров, и та же была ротация, но вот тут я уже не заметил, что это как-то сказалось именно на карьере или на отношении к музыкальному творчеству непосредственно этих исполнителей. То есть они как продолжали свой творческий путь, они его ровно продолжали. А мне хотелось, чтобы это был какой-то скачок. Поэтому сегодня я так понимаю, что покорять мир надо начинать именно со своих вершин, да, быть пророком в своем отечестве сначала, а потом уже покорять Москву. Поэтому в этом году профессиональная команда фотографов, визажистов и стилистов культурной хроники будет готовить фотопроект с победителем. И я очень благодарен
благодарен редакции газеты «Авдет», которая готова этот фотопроект представить на своих страницах. То есть, ну, я думаю, что это будет какая-то информация о победителе в том числе, и с этими фотографиями это уже заявка, это уже серьезный уровень, и надеюсь, что все-таки получится у меня договориться с крымским радио о ротации песни победителя. Пусть не какой-то, не полгода, пусть это будет меньше срок, но пусть это будет, пусть песня звучит, пусть победитель будет на слуху. Клип. Если телеканал «Милет» готов присоединиться к этому проекту и готов снять клип для победителя, мы всегда открыты к диалогу. Вот это все интересно. И еще меня больше всего что интересовало в культурной хронике. Вы очень часто приглашаете как бы гостей для интервью. Да. Скажите, кто у вас был в последнее время? Ну, я могу вам сказать, с кем я работаю вот прямо сейчас. Фотограф, чешский фотограф из Севастополя, который не так давно презентовал фотоальбом в библиотеке Гаспринского. Я был, к сожалению, у меня не было на презентации, но слухами земля полнится, и я был неприятно удивлен реакцией крымских деятелей культуры на этот фотоальбом, на профессиональный взгляд человека, который, в общем-то, представляет европейскую культуру. Я поражен тому, что нечто прозвучала благодарность, да, человеку, который обратил свой взгляд на коренной народ Крыма, на его обычаи, на его традиции. Да? Нет, тут же понеслась. Почему не тот цвет у обложки альбома? Почему перевес идет в сторону женской темы? Скажите, пожалуйста, молодой мужчина, в перевес кого должна идти эта тема? Естественно, женщин. И потом, женская тема, это, по-моему, самое интересное, что может быть у крымских татар на сегодняшний день, потому что крымские татарки, как мы с вами знаем, самые красивые. Ну, тут не поспорю. Да, и мне очень жаль, что меня не было на презентации, потому что я уверен, что я бросился бы на амбразуру и защищал бы этого фотографа, несмотря на то, какой был бы уровень непосредственно самих фотографий. А он интересный. Да, и мне с этим человеком интересно общаться. Я надеюсь, что он все-таки на контакт вышел, он готов работать. И вот сейчас мы над этим процессом как бы редактируем, обсуждаем. И я надеюсь, что и вопрос культуры крымского зрителя я тоже смогу поднять. Потому что мы должны в первую очередь быть культурой, если мы это представляем именно эту отрасль, эту сферу деятельности. Надеюсь, что все так и будет. На самом деле время у нас в рамки загнали, ограничено. Сейчас вот в конце для наших телезрителей ваши пожелания. Какими они будут? Уважаемые зрители телеканала «Милет», пусть ваше утро всегда начинается с улыбки, с телеканала «Милет», с его прекрасных улыбчивых ведущих. Мирного неба всем нам и хорошего настроения на протяжении многих-многих лет. Спасибо. Çok sağ olun. Yetiştirip buyurganınız için sizin işlerinizde muvaffakiyet ve icadi ilhamlar ben sizге тілеймін. Sağ olunuz. Bekleyimiz, da bekleyimiz. Урметлі сейіржілер, қатыратамыз біздің студиямызда Шевкет Кешфеддинов болуынайды. Біз ісе девам етеміз, оғде тек мерақлысы нелер олажақ ажеба? Әлбетте, әзіз телесейіржілер, оғде біз оғде кетеміз 21 асыр ве бізні әр вақыт бөлі ажайып малюматлар, ажайып техники малюматлар бізні қуандыра. Біздің бөлі рубрикамыз сізге яңы программаларыны тақдим ете.